Здравствуйте, тема видео «Что мужчина сейчас думает о вас?». Видео, конечно же, исключительно сегодня для женщин и актуально в любой момент на момент просмотра видео. Для начала, по традиции, мы посмотрим ваш портрет. Если с вами резонирует, то продолжаем смотреть дальше. Если не резонирует, ничего писать не нужно. Вы можете посмотреть другие видео на нашем канале или на канале других авторов. Итак, начинаем. Сейчас сосредоточьтесь на себе. Мы посмотрим ваш портрет. Кто пришел на расклад? Кто вы? Тут большинство в паре. Вы находитесь в паре, но тут есть какое-то несогласие, какие-то конфликты или же терки между партнером и вами. Вас это очень сильно беспокоит. Вы вообще человек чувственный, очень чувственный. Все берете близко к сердцу. Долго мусолите в голове даже какую-то ситуацию, да, произошедшую. То есть, если вы поссоритесь, у вас сразу кажется, что вокруг все, мир погас. Очень сильно сосредотачивайтесь берете близко к сердцу, вернее, да, и долго это держите. На данный момент в отношениях есть какой-то холод, тут, возможно, или кто-то вмешивается, да, тоже может быть, или же отношения, где есть, может быть, подозрение, может быть, вы подозреваете, что человек неверный. Также здесь может и мужчина вас подозревать. Тут с обоих сторон обоюдно. Вы человек вообще по себе оптимист. Вы не любите погружаться в депрессии. Вы, да, как-то пытаетесь отвлекать себя на что-то, да, дабы не пребывать в этом состоянии, потому что вы понимаете, что тут человек, который понимает, почему, да, это происходит и как себя из этого вытащить. То есть вы понимаете, что в этом не стоит зацикливаться. Но все-таки, да, чувства, как говорится, перевешивают. Вы ждете помощи, которой нет. Или вы ждете каких-то шагов от человека, которых нет. Да, человек, возможно, совершает какие-то действия в сторону вас, неопрометчивые, возможно, даже детские, как вам казалось бы. Тут показывает именно, что вы в отношениях с человеком, но отношения незрелые. Да, мужчина незрел. И как будто бы вы даже больше, скорее всего, учите человека чему-то, нежели вы даете друг другу, да, взаимную какую-то помощь, поддержку. Нет. Тут вы как учительница, да, а он как ученик. Вам это тут надоело. Возможно, вы даже говорили с кем-то по поводу этой ситуации, или же очень часто прокручиваете эту ситуацию в голове, что он, да, как будто бы моложе меня, незрелый, возможно, или то, да, а возможно, все сразу. А мне приходится его тянуть на себе. Вообще вы человек воинственный, оптимист, вы сами себя настраиваете, да, двигаться вперед, не унывать и так далее. Но чувства, опять-таки, тут показывают, что страхи какие-то будущего вас переполняют. Очень теплый человек. Возможно, пользуетесь какими-то услугами, да, ритуалами, или же элементарно посещаете тарологов. Может быть, сами, да, чем-то увлекаетесь. Также здесь человека показывает, возможно, используете тоже какие-то практики в своей жизни, именно магического характера, ритуалы. Может быть, заговоры, шепотки. Также люди, которые здесь показывают гениальные мастера своего дела. Причем вы кузнец своего счастья, и также показывает в портрете, вернее, вас, что вы можете
все, за что бы вы ни взялись. Причем сделайте это с мастерством. Вы можете быть сразу же, да, одновременно и хороший фотограф, и хороший художник, и хороший певец, и да, вы умеете и петь, и танцевать, и, в общем, и рисовать, и все. Но за что бы вы ни взялись, у вас получается это, ну, как будто бы вы, да, этому обучались всю жизнь. Просто вы умеете сделать это все, как говорится, довести до ума, до конца. Создатель чего-то. Возможно, что-то создаете, может быть, творите. Также здесь показывают творчество, да, у вас есть вот этот вот творческий потенциал, и, возможно, вы пользуетесь этим, может быть, вы элементарно даже рисуете, да, художники могут смотреть. Люди именно такие творческие. И, знаете, подход к жизни ваш тоже творческий. Иногда вот этот вот именно позитив плюс креатив, да, дает вам какую-то некую уверенность в будущем, в завтрашнем дне. Вы на какие-то даже проблемы пытаетесь реагировать именно с позитивом или же с креативом. Вот. Вы закрываетесь от каких-то манипуляций, какого-то, извиняюсь, но незрелого человека. Тут есть момент манипуляции, но и вы тоже умеете манипулировать, вы умеете сделать так, как нужно именно вам. Хорошо. Сильная личность, сильная женщина. Женщина, которая прошла огонь, воду и медные трупы. Красивая, умная и, знаете, очень такая женщина импульсивная, активная. Итак, если с вами резонирует, давайте мы посмотрим о вашем мужчине. Загадайте мужчину, что мужчина сейчас думает о вас. Думайте сейчас только о нем. Мы посмотрим, что мужчина сейчас думает о вас. Что мужчина сейчас думает о вас. Вы для мужчины целый мир. Вы для мужчины, он считает, вы его, вы не просто так в его жизни, да, то есть вы посланы Богом, вы чему-то научили человеку, вы открыли человеку на что-то глаза. Тут даже, возможно, излечили именно психологически от чего-то, а может быть и физически, но в большем случае здесь проиграется именно духовная сфера. Да, вы излечили, то есть помогли ему в чем-то именно психологически. Мужчина, я тут смотрю, да, человек конкретно смотрит на вас. Но в то же время, да, я вижу момент, как будто бы человек, возможно, пользуется этим. Будь кто другой, да, он будет пользоваться этими ресурсами. Потому что, да, здесь еще выходит у нас семерка мечевая, и которая в первую очередь говорит о какой-то хитрости, о лжи, да, о обмане, о каких-то именно нечестных действиях по отношению к вам, незаслуженных действий со стороны этого мужчины. Вы этого не заслужили. Тут отношение идет именно, скорее всего, больше потребительское. Но человек этого не понимает. Самое, что интересно, человек не считает, что он кем-то пользуется. Так, далее смотрим. Да, вы человеку открыли на что-то глаза. Человек достал, получил от вас какой-то ресурс, однозначно. Причем не маленький. Кстати, человек очень жадный. Жадный на чувства, жадный на эмоции, возможно, жадный и даже на финансовые. Жадный, да, скупиться подарок, считать, что это лишнее, зачем, да, цветы покупать, например. Если можно, да, вместо цветов купить, не знаю, стиральную машинку, чтобы кто-то стирал. Вот.
Он думает к вам приехать. Но вы же его наполняете, ему не хватает вот этого ресурса наполнения. Ему не хватает чувств, ему не хватает каких-то эмоций. От вас он это получает. И вы знаете, человек получает эмоции и при том, когда вы даже ссоритесь, когда тут момент есть манипуляции. Мужчина умеет манипулировать, причем прекрасно, даже того не осознавая. Да? Это мастер, возможно, манипуляций. И знаете, когда человек вас выведет из себя, он прячется в норку, но в то же время он чувствует, что ему становится лучше. Он чем-то, да, то есть это, скорее всего, вампир, подпитался. Да, или же когда человек вообще не только от вас, а кого-то спровоцирует и так далее. Человек, когда начинает беситься, вот тогда он ловит некий такой кайф, да, ему хорошо становится от этого. Сам того не понимая, но он понимает, что он одержал какую-то победу, да, он прошел как будто бы огонь, воду и медные трубы и вышел в победителя. То есть, но вот человек недополучает этих чувств, те чувства, которые бы хотел получить, и получить он бы хотел от вас. На данный момент есть переживание о том, что вы, скорее всего, там наслаждаетесь жизнью, веселитесь и радуетесь, а его не принимаете серьезно, да, не берете в расчет. То есть он чувствует почему-то, что вы как будто бы не смотрите с ним в одну сторону, не смотрите в совместное будущее с ним, а у человека есть некое разочарование. Тут человек, возможно, очень часто вас думает не только ночью, но и днем. Да, между дел человек хочет, возможно, отвлечься, но не получается. Тут какие-то мысли держат. И вы знаете, человек почему-то чувствует здесь, что вы скрываете что-то. Да, есть какая-то тайна, которую она никогда не расскажет, да, или какие-то желания, о которых она скрывает. И вот ему очень интересно узнать об этом, залезть к вам в голову, прочитать ваши мысли. Да, человек, возможно, может обращаться к тарологам, психологам, к тарологам, медиумам и так далее, да, дабы считать информацию о вас. Но я вижу, что информация, скорее всего, закрыта, недоступна, да, или человек получает ложь, обман, то есть недостоверная информация идет. А что ему о вас говорят? О том, что вы его любите, вы к нему держите дорогу, вы его желаете, вы хотите с ним чувств, эмоций и, возможно, даже возобновления эмоций. Вам не хватает эмоций. И говорят о том, что вы, возможно, да, вот эти эмоции свои раздаете куда-то еще. Вот то, что о вас говорят. Скорее всего, человек где-то о вас или смотрит, может быть, даже элементарно, да, смотрит расклады или же обращается к кому-то. Его это очень сильно убивает. Самое страшное, что человека убивает, что вы дарите эмоции кому-то другому, а не ему. Да, тут может проходить так, что мужчина может что-то подумать, представить о вас и реально на это злиться. Хотя на самом деле такого, например, не было. Но он какую-то ситуацию может представить, что вы с кем-то обнимаетесь, целуетесь, там, да, еще что-то. И его начинает это бесить. Он начинает как из мухи делать слона. И тем самым, да, нервничать, сидеть, да, когда сидеют волосы. Вот именно сидеть, в кавычках, накручивая себе на свою голову. Но человек умеет накручивать, часто представляет хуже ситуацию, нежели есть она на самом деле. Но при том человек испытывает чувства, не подозревая о том. Да? То есть, когда человек бесится, если уж он бесится, то не просто так человек бесится. Значит, вы его, скорее всего, триггер. Да? Если человек бесится, что-то же задело его. Скорее всего, тут задело и ваше молчание. Вот это его больше всего убивает. Потому что есть момент загадки, который нужно разгадывать. А человек еще при том незрелый. Именно показывает незрелого партнера. И, знаете, человек
тем самым показывает свое отношение к вам, такое ребячество, да, что вы ему нужны. Хотя может вам, например, да, посмотря на ваше фото, сказать: да не нужна ты мне, ну а сам-то бесится. Вы к нему и во сне, возможно, приходите. Человек, кстати, где-то за вами однозначно наблюдает, следит, устраивает слежку. Также здесь может проходить, что человек, возможно, через кого-то получает информацию или спрашивает о вас. Потому что в целом ситуацию, да, раскрыть не может, тайны какие-то не видит, ничего не видит, что с вами происходит, как вы там поживаете и так далее. И вот пытается эту информацию узнать у кого угодно, да, кто под рукой есть и кто знает о вас что-то. Очень много накручивает по поводу вас, ему уже даже представляется, что вы уже с кем-то там, правда же, за углами обнимаетесь. Знаете, человек сам себя тем самым разрушает. Вот на данный момент человек считает, что вы та еще, на которую, да, все вот как пчелы на мед слетаются, да, и что вот такую женщину, как сказать, хочется ее увести, хочется к такой женщине. Но мне теперь интересно, почему-то ты сам не проявляешь шаги, да, а почему? Да потому что человек незрелый. Незрелый, он не знает, что ему делать вообще. Тут некий есть ступор, и вот этим ступором, да, человек сам себя загоняет в какие-то тиски и душит. Но в то же время, да, человек понимает, что вы женщина рациональная, мудрая, вы знаете, чего вы хотите, и почему-то он думает, что вы хотите ресурсного мужчину около себя, богатенького мужчину около себя. Вы думаете о деньгах в первую очередь, для вас это важно. Вот так он считает, что вы материалист в то же время. И иногда ему кажется, что он не сможет дать вам то, да, чего вы заслуживаете. Но по факту тут показывает и эгоизм некий. Да, как будто бы мама ушла, и все. Вот, да, и кто теперь меня будет кормить? Вот здесь есть момент того, что как будто бы реально он что-то потерял. Вот он чувствует именно какую-то некую потерю, утрату. Да, что все, мир обрушился, я остался один у разбитого корыта, а на замену вам никого нет, и да, никто и в подметке не годится. Тут некое сравнение есть. Человек также и желает вас, желает как-то с вами сблизиться, дабы с вами произошло, между вами произошло волшебство. Физически есть какие-то влечения. Человек пытается уйти в какие-то заработки, в работу, да, много думает о деньгах. Он считает, что если с вами быть, надо много зарабатывать. Также считает, что нужно вкладываться. Но человек пытается что-то делать. И не только для того, чтобы быть с вами, тут показывают еще, что себе что-то доказать. Но вы знаете, ему очень сложно это дается, или работа, или какие-то дела, связанные с финансами. Очень сложно, потому что его голову тоже дурманит, да, мысль о вас. Как вы там, с кем вы там. Возможно, вы, да, может быть, не отвечаете, или как-то игнорируете, или холодно и сухо отвечаете. Человек бесится. Он считает, что он не главный в вашей жизни, что там уже кто-то есть, кто занимает большую времени место в ее голове. Большую часть в ее голове, да, в вашей голове. Вот. Также человек решил, возможно, да, может быть, причаститься к чему-то, да, как-то или очиститься от чего-то. Тут человек поверил сразу во все религии мира. Человек пытается, возможно, как-то обращаться ко Вселенной, к высшим силам, да, дабы помогли именно разобраться именно в чувствах, в отношениях, да, в
паре, найти какой-то ответ для себя, понять, как, возможно, да, поступать женщиной, вообще, что такое женщина. Может быть, кто-то даже слушает и психологов. Тут человек как будто заново родился, да, пытается изучить, что такое женщина, да, и что с ней делать. Потому что он чего-то недопонимает. Но который раз тут показывает, что человек выделяет только вас, только вы. И все. Неохотно, да, смотрит в какую-то другую сторону. А знаете, почему он смотрит вашу? Да потому что вы для него загадка, вы закрыты, да, здесь человек в голове прокручивает миллионы разных фильмов с вами, да, пытается все-таки докопаться, как у вас там, что и вот это, и есть тот самый триггер, да, когда мужчина тянется к женщине. Я, кстати, говорила об этом, по-моему, в предыдущем видео, о том, как влюбить в себя мужчину. Да когда вы загадка. Вот самый главный вопрос, самый главный ключ. Когда нельзя вас знать, куда вы завтра пойдете или что через 5 минут вы будете делать. Когда вас не предугадать, когда вы непредсказуемы. Понимаете? Спасибо, кстати, за слова поддержки в мой адрес, да, по поводу моего языка. На самом деле языковой барьер мой очень сложный, потому что, еще раз повторюсь, чаще всего я разговариваю на чешском языке, и очень сложно переключаться бывает на русский язык. Но, да, я из России, я пытаюсь, да, вспомнить какие-то слова, которые уже потеряны, забыты. Даже я думаю по-чешски. Поэтому иногда бывает вмешиваются и чешские слова, и мне кажется, что я произнесла русское слово. Но на самом деле бывает не так, да, меня люди бывает поправляют. Спасибо большое, именно вежливо поправляют. Так, едем дальше. Мужчина, знаете, тут вы для него все. Вы для него все вот стихии. Та женщина, в которой есть и любовница, и жена, и друг, да, с которым на рыбалку, там, я не знаю, или посиделки какие-то устроить. Вот вы для него все. Поэтому, да, и плюс при том самый вкусный мед, вы для него загадка. Вот человека это не отпускает. Он, кстати, очень часто задумывается, почему меня к ней тянет. Он не понимает этого. Но в то же время, да, тут ответ прост, потому что вы, скорее всего, ведете себя как загадка. И ему кажется, что вы его... Тут показывает какое-то расстояние между вами. Но здесь люди могут жить вместе, ну, как говорится, спать по разным койкам, да, держать именно то самое расстояние, опять-таки. Или люди, на самом деле, на далеком расстоянии друг от друга. Также человек почему-то думает, что когда он с вами не разговаривает, что вы разговариваете с кем-то еще по телефону, переписываетесь с кем-то, что у вас оживление в жизни, что вы там живете на полную катушку, развлекаетесь. Да, вы яркая, красивая, вы-то одна не останетесь, как он считает. Вот, а он в себе не уверен. Он не уверен в своей внешности, возможно, или в своем поведении, в своей характеристике. Есть какая-то неуверенность, есть какие-то комплексы. Причем здесь показывают в первую очередь, скорее всего, что-то тянется с детства. То есть это определенно так, его воспитание. Но вы для него и мама, вы для него и просто царица. Да? То есть вас он очень сильно выделяет среди всех. Вы его триггер. Триггерите. Он вас ждет. Но, знаете, вот действовать он не собирается. Он считает, что я подожду. Да, когда действовать начнете вы. Тут есть какие-то такие, знаете, нос наверх человек задрал. Ему низко. Да, это как в грязь лицом написать женщине, сделать первый шаг. Да, человек считает это неким даже подкаблутничеством или как под каблуком, да, что он будет себя чувствовать, как будто бы я под каблуком нахожусь. Но на самом деле здесь идет характеристика слабого мужчины. Скорее, да, тут больше проиграется то, что человек этого сам не понимает, что он, да, поступает не по-мужски, это слабо.
Человек что-то натворит и сразу как страус вот эту вот голову в песок. Но в то же время человек бы хотел семьи, уюта, да, рядом иметь универсальную жену, да, та, которая и красавица, и умница, да, и, то есть, и друг, и мама, и все, заботящиеся. Также здесь не хватает ему каких-то телесных связей, то есть чтобы его обняли, погладили, ох ты, боже ты, ребенок, да, чтобы его обняли, погладили, в лоб поцеловали, в общем, накормили его, спать уложили, песенку на ночь там спели или сказку рассказали, вот что-то в таком духе, каких-то нежностей, вот этих няшек, да, пушистостей, вот, ну, не хватает ему. Он не верит женщинам. Он говорит, я не верю женщинам. Хитрые женщины. Что-то от меня хотят. Он считает, что все женщины что-то хотят. Вот только хотят, да, но не человека, не его самого. Да, вот что-то хотят, требуют от него, пользуются им и так далее. Но опять-таки, давайте представим, что мы находимся в психдоме. Да? Поэтому к раскладу относимся спокойно вообще. Так же, как и к самой ситуации, к мужчине. Не реагируем. Просто мы на самом деле в психдоме. Это самый лучший выход из той ситуации, когда, да, чувствуете или манипуляцию, или какое-то психологическое давление. Представьте, что напротив стоит псих. А что с психом спорить? Вот себе же сделаете лучше. Не тратьте свое время, да, и свои нервы на тех, кто с вас выжимает эту энергию. Вампир. Человек-вампир. Человек любит спровоцировать, а потом ситуацию, да, развести вот этот вот скандал какой-то, да, чтобы все горело огнем, синим пламенем, но потом, знаете, так голову в песочек, это не я. И вот здесь, да, еще человек и не собирается идти, он считает вас в чем-то как виноватой. Вы виноваты, вы закрыты. Вы не хотите. Ну, не хочет и не надо, а сам бы хотел. Ох, как хотел бы. Но вот первый я не пойду. Здесь вот нос, да, выше держит, то есть высоко держит нос. Задрал нос человек, но не хочет он. Гордость превыше всего. Да, лучше вот до старости в одиночках, да, но вот гордость превыше всего. Тут есть какой-то камень преткновения. Причем камнем преткновения является только он и его мышление. Но в то же время есть страхи одиночества, что, да, я, возможно, останусь один, на меня не реагируют, нет каких-то именно обратных связей, да, по поводу того, что человек вас триггерит. Нету. Человек, кстати, пытается пользоваться не только вами, вообще доверием людей, тут показывают окружающих людей. Пытается, возможно, жаловаться на то, что он бедный и несчастный, очень хорошо у него получается. Человек не тот, мужчины показывают, не такой, какой он на людях, какой он с вами. Да, это совершенно два разных портрета. Но в то же время хотел бы вот семейный очаг, благополучие в доме, счастье, да, все хотел бы. Здесь много хотелок, но ничего не делок. Человек пытается, знаете, за чужой счет, да, то есть он как поступает тут в роли женщины, то есть что женщина его, да, вытащит из чего-то, женщина ему даст какой-то ресурс, женщина сделает какие-то шаги в его сторону. Тут такие женские энергии идут, очень много. И человек злится. Почему все не по его? Да потому что он поступает не по-мужски. Вот почему. По кочану. Тут опять показывают разговоры с кем-то о вас. То есть человек с кем-то о вас разговаривает. Или же та ситуация, которая какая-то или подвисла, или в воздухе висит какой-то вопрос, именно отношений между мужчиной и женщиной, или между вами и им, да, идет в обсуждение.
Человек не знает, уходить или оставаться в этих отношениях. Вот он думает, если она меня качает на качельках, да, то есть пользуется мной или манипулирует мной, или играется со мной, то пора бы с этим уже покончить. Почему-то он думает, что вы с ним играетесь. Но он не думает о том, что у вас может быть на душе как-то не так, что он был неправ, вы с ним не разговариваете, он не заслуживает, да. А тут именно он считает, что тем самым вы издеваетесь над ним, провоцируете его на что-то, на какие-то действия или манипулируете им. И вот он решает задачу. А как теперь сделать так, да, чтобы вы шли? Человек здесь не прошел какие-то еще и... Но он и не пройдет эти уроки. Потому что голова не так совершенно варит у человека. Здесь до глубокого чего-то это очень далеко. Это не тот человек, который глубоко думает, это не человек, который мудрый, да, это человек, который, да, как поел и спасибо не сказал. Да, как будто бы так и должно быть. Что ж говорить о том, что да, за собой еще и посуду мыть, ну это вообще свинство. Меня еще заставляют посуду мыть, я же мужчина. Я не говорю в прямом смысле, что именно так, но здесь именно характеристика этого человека показывается, тут есть какие-то приоритеты общие, да, правила, что женщина должна делать то, а мужчина должен то, да, а и вот если, не дай бог, да, мужчина испачкал руку о том, чтобы умыть просто тарелочку за собой, ну это вообще, да, человек опустился ниже плинтуса. То есть здесь есть какие-то именно такие правила, рамки. Причем это от родительского чего-то идет. Мама, может быть, так научила, что не-не-не, мужчина тарелки мыть не должен. А почему нет? Да, то есть отношения не строятся на том, кто должен делать какие-то обязанности. Здесь, да, отношения – это когда оба два навзаим идут друг к другу. Когда друг другу помогут. Если она пришла усталая, почему тебе не умыть посуду, да, то есть или принять какую-то женскую работу в доме. Тем самым ты ей поможешь. Так значит, получается, ты не хочешь помогать ей, ты не хочешь вкладываться, но ты хочешь, чтобы она давала тебе ресурс, она кормила тебя эмоциями, да, тем самым, чтобы ты возвышался, рос, был успешен и так далее. А как так? Не вкладываясь, только получать, тогда это не отношения. Он не знает, что ему делать. Но тут еще и не пройдены какие-то кармические уроки из прошлого. И не будут пройдены, потому что, опять-таки, повторюсь, что человек не зрел. И поэтому сам себя за эти ножки и подвесил. Но обвиняет, да, здесь да, все и всех. Что все виноваты, что женщины виноваты, что женщины вообще, женский пол виноват. Что вот с ним вот так, бедным несчастным. Я не вижу, что человек будет как-то меняться, будет вообще как-то взаимодействовать, что-то делать. Да, здесь, как говорится, или если вместе опять сойдетесь, все начнется по новой. Это раз. Ой, по-новому, по старому кругу, да, крутиться. Второе, да, человек будет отстаивать что-то свое. И даже если он не прав, он будет отстаивать свое, дабы эго, да, свое укрепить. Здесь наоборот человек цепляется, с таким, знаете, это как лебедь, рак да щука. Как они эту повозку везли, каждый в разные стороны. Да, вот я не вижу, что вы как-то кашу сварите вообще с этим человеком, потому что ваше развитие и его развитие это небо и земля. Он ждет помощи от высших сил,
что высшие силы ему помогут, что дадут какие-то подсказки, да, тут какие-то действия будут с вашей стороны, что вас как-то подтолкнут, да, все-таки вы начнете думать. Тут человек, кстати, думает о вашем озарении, да, когда вы пробудитесь ото сна, или же когда в вашу голову придет настоящая истина, что, да, ты должна идти к нему навстречу. Он же такой милый и прекрасный. Ох ты, тут такие низкие, знаете, именно такое, правда, незрелый интеллект, низкое мышление вообще. Я хочу семью, я хочу детей, я хочу ресурсы, да, я хочу, чтобы она меня любила, обнимала, но я не хочу ничего делать, я хочу делать только для себя. Я хочу стараться о себе. Да, мы вот это вот все сидим, вот рассказываем о таком человеке, вот даже который вот тут даже не заслуживает расклада. Но на самом деле тут человек-нарцисс, человек считает себя героем, да, таким мачо, что все женщины должны, да, такому, он считает себя мужчиной. Возможно, человек произносил вслух такие слова, что если ты от меня уйдешь, ты такое счастье потеряешь. Да, тут некое такое внушение, но человек очень хороший манипулятор. Очень хороший манипулятор. И вы знаете, вот такие вот фразы, да, которые произносят вот именно манипуляторы, люди-манипуляторы, неважно, кто это женщина, мужчина, да, ну, зачастую мужчина, например, что ты без меня никого себе не найдешь, вернее, такого, как я, там, тра-та-та-та-та, да, здесь есть некий самонастрой, что вот я только в твоем третьем, четвертом, пятом глазу, да, но больше никуда вот не смотри ни налево, ни направо, все, да, то есть человек вас разрушает. У человека, да, человек вас ставит в то положение, что у вас нет выбора. Но тем самым, да, находясь с ним, человек любит попить кровушки, да, попитаться вот этой энергией, да, чтобы вы еще и ресурс давали. То есть некая клетка получается. Я тебя, птичка, посажу в золотую клеточку, но, ты знаешь, я включу здесь, открою окно и, да, поставлю тебя на солнышко, чтобы тебе пекло было. Жизнь, да, не казалась сказкой. Вот какая это может быть любовь, если человек, да, пытается как-то ущемить другого человека. У каждого человека есть своя зона комфорта, есть, да, свой круг определенный, да, за который, да, проходить только или самым близким, но опять-таки вмешиваться и нарушать чье-то спокойствие, это не есть любовь, это и есть именно нарушение, дисбаланс. Дисбалансировать кого-то, сделать кому-то больно, причинить вред. Это именно причинение вреда. О какой любви здесь идет речь? Человек здесь думает в первую очередь, судя по раскладу, только о себе. Как ему будет плохо, да, и что он может остаться у разбитого корыта, не будь там вас. Но вас, да, боготворит человек, но это не говорит о том, что человек вас любит. Он просто ценит, что у вас есть вот такие-то, такие-то, такие-то плюсы, что ими надо пользоваться. После таких раскладов, да, глаз начинает дергаться. Ты думаешь просто, в каком свете мы живем? Еще человек выбирает, он выбирает, да, уходить или оставаться, а может кого-то найти себе, но человек именно считает, что его должны найти. Тут некая такая женская позиция. Вообще, мужчина ли у вас там, у меня вопрос. Потому что здесь идет такая женская энергетика. Вот это поболтать с кем-то о вас. Да, зачастую нормальный мужчина, он не будет болтать где-то за углом о своей женщине, как бы плохо не было в отношениях. Он будет это садиться и вести стол переговоров, вот этот вот решать. Давай, решим так и так, конкретно. По-настоящему, чисто по-мужски, да, но тут именно такие женские энергии, я выбираю, нужна она мне это или нет вообще. Но она ценна мне.
Но делать я ничего, опять-таки, повторюсь, не хочу. Тут момент есть треугольника. Кто-то третий здесь или на ухо шепчет, или вмешивается. Да, здесь могут присутствовать третьи лица. Человек и еще куда-то смотрит, в другую сторону. И он думает, что или начать все по-новому, да, или же ждет, когда вы сделаете первый шаг. Кошмар. Давайте посмотрим совет от карт. Сейчас подумайте только о себе. Посмотрим совет от карт. Уходите. Здесь не стоит, здесь некие какие-то кармические уроки. Этот человек не просто в вашей жизни, человек именно кармический партнер. Человек пришел в вашу жизнь для проработки вас. Я думаю, вы уже проработаны очень хорошо. Сейчас время, да, именно уходить. Если вы чувствуете именно и понимаете, что отношения такие именно, да, здесь именно уходить. Не стоит на это тратить времени. Знаете, бывают люди, прожив свою судьбу, зачастую понимают, да, потрепав нервы и так далее, а в старости получив кучу болячек, понимая, сидят и думают, что вот они жили тяжело, потому что жили в таких отношениях, где и бойня была не на жизнь, а на смерть, да, и психологическая травма и так далее, а потом вылез и варикоз, и, да, там спина горбата стала и так далее. Почему? Потому что человек сам держал себя в этих отношениях, терпел, возможно, да, и, как говорится, в старости ничего вспомнить будет потом. Не бойтесь, да, делать шаг. Не бойтесь сказать «нет», дорогой. Сегодня другие правила. Теперь решаю я, что мне делать и как с тобой быть. Так что все, давай. Да, или я ухожу. То есть это ваш выбор. Но опять-таки здесь момент идет, почему даны эти отношения. Здесь именно проработка кармических каких-то уроков, проработка вас в первую очередь в этих отношениях. Не было бы счастья, да несчастье помогло. Вот так хочется назвать момент вот такого расклада, именно таких отношений. И да, что здесь, как ни крути, оно и без карт, ну и карты, да, одно и то же говорят, что держись за свое. А то, что причиняет боль, уходи. То, что тянет на дно, уходи. Да? То, что нервы тебе трепет. Ты понимаешь, что высасывают в себя энергию, силы, ресурсы и так далее. Уходи. Знаете, это как вот дождь идет, да, вот вам неприятно, что на вас капает. Вы же подставите зонтик. Что-то вы для этого сделаете, да? Или, понимаете, не знаю, там что-то вас будет обжигать, вы же от этого уйдете. Вы не будете это терпеть. Или же вы будете терпеть? Нет, конечно. Вот тут то же самое, опять-таки, иногда бывают, да, такие отношения сложные, что ты не понимаешь вообще, как мне быть, уходить или оставаться. Плюс еще у кого-то бывают именно обстоятельства, которые ей не дают уйти. Будь то кредиты, ипотеки, дети, да, шантаж над детьми или, да, манипулирование с детьми и так далее. То есть, ну, часто это только от слабых, да, именно можно услышать такие вот шантажирующие вещи, истории, когда именно шантажируют детьми, да я тебе не отдам, или заберу у тебя, и ты останешься, или я тебя в психушку и так далее. И зачастую, да, так слабые поступают. Но не бойтесь, да, если есть возможность уходить именно от таких отношений. Это именно токсичные отношения.
то, когда вас как заражают, а потом начинают вылазить все болячки, да, и человек превращается именно, не превращается, а именно, да, получает разные болезни и так далее, и потом уже вообще двигаться не может и что-то делать, да, искать новые отношения, идти в новые отношения, расцветать, жить и так далее, потому что он начинает вять. И все хуже и хуже. Не ждите, когда вы, да, будете в лежачем именно состоянии уже, потому что и психосоматика начнет и так далее по здоровью, да, зачем? Все одно за другое цепляется. Нервы – это, да, то, что нужно ценить, это нервы. Нервы – это, да, спокойствие. В вашей жизни должно присутствовать спокойно. Если этого нету, вот этого спокойствия, умиротворения, релакса, не надо себя обжигать там или обливать и так далее. Вот это вот. То, что вам делает неприятно, дискомфорт. Смотрите, карты здесь говорят, будете оставаться, будет очень много лжи, будут конфликты, будут какие-то недопонимания. Но недопонимание лжи это будет происходить из-за какой-то незрелости человека. Вот человек будет, возможно, как-то пытаться, да, манипулировать. Причем, знаете, тут идет такая ситуация, что человек врет, например, говорит вам, курить вредно, а сам за углом бежит и курит. Еще жвачку зажует там или, да, придаст какой-нибудь спрей, чтобы не воняло со рта, например, сигаретой. Да, но вот вам будет говорить, вот какая вы такая-сякая, что вы курите. Например, да, тут именно какую-то показывает ложь, что человек и сам обманывать не прочь. Но вас будет, вот как вы могли обмануть, да, здесь вот такой вот хитрожопый. Смотрите, момент токсичных отношений, если такое здесь присутствует, здесь не бойтесь уходить. Тут будут перемены в вашей жизни. Перемены. Но здесь именно, знаете, на что перемены? Тут, скорее всего, финансы показывают. Финансовая сторона заиграет. Удача. От старых отношений, да, или вы, если чувствуете, что вас провоцируют, закрывайтесь от этого. Игнорируйте это. Вот тотальный игнор, молчание, вот это вот, знаете, неподнимание трубки телефона и так далее. Вот это вот. Игнорируйте. И будет вам успех. Туз пентаклей выходит. Вы выиграете в этом очень сильно. На токсиков, как говорится, кладем большой, да, и сильный, поэтому не надо. Знаете, эти отношения почему были даны? Здесь прорабатывается ваша сила, как будто бы вас вот как сталь закалывают. Вот эти отношения, это закаливали вас как сталь. Вот так вот выходит сила. Вы научились, знаете, и варьировать. Вы научились и лгать красиво. Именно, да, с теми, кто этого заслуживает. По мздам давать. Тут карты говорят, если ты, да, вот будешь именно действовать в том ключе, не брать, да, близко к сердцу, игнорировать любой токсикоз от людей, да, или близкого человека, да, уходить от этого. Здесь будет как другие каналы открываться, именно денежный канал, прорывы какие-то, да, возможности в твою жизнь. А так вот ты мыслями будешь там. Вот ты такая-сякая, ты то не делаешь, ты плохая мама, или ты, да, начинают на вас навешивать какие-то вот именно лживые вот медали, так скажем, да, лживые. Какой-то груз. Вот
как будто бы кто-то, наверное, вешает лживый груз на вас, притом имея за собой столько грешков, столько скелетиков в шкафу, да, которых именно скрывают. Падла такая. Вот. Сделаем 3 позиции на колоде «Золотой ключ». Вы выберете одну позицию. Так, кто карты искал в интернете, карты мои авторские. Кому интересно, обращайтесь только ко мне. Эти карты только у меня. Не только эти. У меня, я уже выпустила очень много колод. Да, именно говорю для новичков. Пишите в личный телеграм. Все контакты находятся под видео. И достанем карту крылья. Карты крылья. Первая позиция, вторая, третья. Также есть телеграм-канал внизу. По ссылочке вы можете туда перейти и вот данную колоду крылья скачать совершенно бесплатно и распечатать в любом, да, печатном центре вашего города. Данную колоду я дарила на Новый год, на 2024, как подарок для моих зрителей. В 2 вариантах. Это виртуальная колода и для печати. Вот, данная колода тоже распечатана мной, поэтому вот можете ее элементарно вот так вот, да, увидеть, как она выглядит в реальности. Но сейчас мы посмотрим, открыв карты. Далее мы откроем еще аффирмации для вас, да. После данного расклада еще откроем аффирмации. Итак, кто выбрал первую позицию? Давайте посмотрим, что хотят сказать вам карты. С вами ангелы-хранители. От кого-то услышите информацию, которая изменит вашу жизнь. Принятие будет важного решения. И ждите, какая-то будет недалекая дорога. Так, далее. Карты крылья. Ты очень близок к своей мечте. Не отпускай ее. Благодарю единички. Переходим ко второй позиции. Помните, случайности не случайны. Вас пробуждается новое «Я». Вы становитесь другим человеком. Прошлое останется позади, вы идете в новое. Вас ожидает приятный сюрприз, подарок. Крыльям. Проблема, которая тебя сейчас волнует, с этого момента начинает разрешаться сама собой. И вот также можете и проговорить. Проблема, которая меня сейчас волнует, с этого момента начинает разрешаться сама собой. Или с этого момента, или отныне. Такие слова, да? Можете сделать даже скриншот карты, поставить на паузу, сделать скриншот. Так, спасибо, двоечки. Переходим к третьей позиции. Вы стоите на пороге перемен. В вашем окружении есть влюбленный в вас человек. Наступает пора для вашей трансформации. Известия, которые вас обрадуют. Пришло твое время быть счастливым. Пришло время оставить прошлое в прошлом. Улыбнись и смело иди вперед. И откроем аффирмации. Все, что я делаю, приносит мне успех. И я открываюсь потоку изобилия. Я выбираю счастливую и богатую жизнь. Я позволяю себе быть любимой и желанной. Нервная система стабилизируется. Я чувствую себя спокойно и уверенно. С каждым вдохом мое тело наполняется жизненной энергией. Вот данные аффирмации, или одну, или все, да, вы можете прописать внизу под видео в
в комментариях или да, на листке бумаги себе для активации. Также есть два способа именно активации аффирмации или аффирмаций. Это 369 Николы Тесла. Когда вы аффирмацию или аффирмации и несколько, да, или одну проговариваете 3 раза утром, 6 раз днем, 9 раз перед сном. Вот самое лучшее, конечно же, проговаривать в зеркало. Зеркало желательно, да, то зеркало, которое вы носите с собой в сумочке, то зеркало, которое вы купили без сдачи в магазине, именно для ритуала. Туда же вы можете проговаривать ту самую знаменитую аффирмацию: «Я самая обаятельная и привлекательная». Вы знаете, это, выходя из дома, очень хорошо работает, отлично. Да, вы даже не узнаете, что просто представить себе не можете, что может происходить потом в течение дня. Очень интересная практика, можете попробовать. «Я самая обаятельная и привлекательная». Вот был фильм с Муравьевой, да, когда она говорила эту фразу в зеркало. Это была та самая аффирмация, та самая установка. Вот. И сейчас я сделала канал TikTok, называется «Сила слова 8». Туда можете перейти. Вот там я буду вставлять и заговоры, и шепотки разные, да, и именно установки, которые вы можете повторять, сильные установки. Вот. Посмотрим, как это будет, да, как по времени будет получаться, потому что сейчас совершенно почти нет времени, да, но я стараюсь материал давать везде, как могу, да, по времени. Вот сейчас с временем немного навожу порядок, все хочу привести в норму, сбалансировать тяжело получается, потому что да, есть еще помимо Ютуба, да, есть еще и работа, которой я занимаюсь плотно, поэтому сложно, конечно же, но я стараюсь и буду стараться для вас выставлять побольше материала, и мне самой это нравится очень сильно. Благодарю вас за просмотр. И небольшое отступление. Новость для тех зрителей, кто не знал или кто не слышал информацию о том, что у меня стартовал канал на платформе Boosty, где я делюсь информацией, которая закрыта. И только по платной подписке 444 рубля вы можете открыть все посты. Посты там буду вести регулярно. Подпишитесь и станьте частью нашего сообщества Видескара. Для себя вы получите не только исцеление души и подсказки от высших сил, но также и отличные бонусы, которые останутся у вас навсегда. Подписавшись на наше комьюнити разово или ежемесячно, вы можете посмотреть и скачать эксклюзивный материал для скачивания. Календари, заговоры, ритуалы, плакаты для вашего интерьера, карты Таро, Ленорман для скачивания, книги для скачивания, для чтения и аудиокниги, лечебную исцеляющую музыку, звуки и так далее. В то же время это и поддержка нашего сообщества и энергообмен между мною и вами. Поэтому не упустите данную возможность приобрести данную подписку стоимостью 444 российских рубля. Оплату можете производить как в рублях, так и в долларах. По вашему желанию, там же можете оставлять средства на благотворительность, помогая нам расширять наше сообщество Видескара. В описании под этим видео оставляю ссылку на Boosty. Также на экране сейчас оставляю QR-коды, через которые вы можете перейти на Boosty в наше сообщество Видескара. В телеграм-канале тоже есть данные QR-коды на Boosty. Благодарю всех, кто был сегодня со мной и смотрел данный ролик. Все контакты я указала под видео. А также можете видеть на экране, оставляя QR-код, личный телеграм, куда вы можете написать приобретение моих авторских колод. А телеграм-канал – это наше сообщество, где я оставляю разные новости, статьи, посты. И хочу отдельно каждого из вас поблагодарить за ваши донаты, за спонсорство нашего комьюнити Видескара. Огромное вам спасибо за такой энергообмен между мной и вами. И чтобы у вас в миллионы раз приумножилось. Также
огромное спасибо за ваши теплые комментарии, за пожелания лично мне и нашему каналу. И желаю вам, чтобы ваши мечты и ваши надежды обязательно в скором осуществились. Главное, никогда ни перед чем не падайте духом. Будьте сильны и держу за вас пальчики. И во благо всем вам. Всех вас очень люблю. Крепко обнимаю. Спасибо, что вы у меня есть. И до новых видео на нашем канале. С вами была ваша Видаскара.